Гамбажап-Цыбиков. Избранные труды. Часть 8. О монгольском переводе Ламрим Ченпо. Приглашенному из Тибета ламе Чойджи Одзеру, сначала духовнику Улзета хана, а затем Хайсан Хулука, пришлось позаботиться о внушении своим слушателям уже сущности буддийского учения, для чего появилась необходимость перевода и широкой проповеди на языке самих монголов. До сего времени проповедь совершалась по свидетельствам Джире Хунуталтен Тайлбари и биографии Джанжа Хотукты на уйгурском языке, и изучение происходило уйгурскими письменами. Уйгурами же в то время называли тангутский народ. Вот это последнее показание послужило поводом академику Шмидту настойчиво и раздражительно утверждать, что уйгуры были народом не тюркским, как доказывали другие ученые, а тангутским. Подтверждение своей мысли он под конец жизни находил в том, что знаменитый венгерский тибетолог Чома Караши, искавший в Центральной Азии своих предков, узнал, что на границе Тибета есть племя уйгуры, югуры. Что же касается тибетских данных, то в истории сношений их с монголами мы не находим слово «уйгур», а везде, где предполагалось бы упоминание его, находится слово «хора», которое Шмидт переводит как «монгол». Монгольские переводчики дают этому слову предпочтительный перевод «шарекол», а Сарадчандрадас – татарин, туркестанец. Другое тибетское название – сакпо. Монгольские словари и Шмидт переводят прямо «монгол». Мук – тартар-монгол. Этимологически же это слово означает «собиратель». Слово «хор» в тибетском языке, между прочим, встречается в выражении «хорда», которое этот же тибетолог переводит «тибетский месяц», а Шмидт – «монгольский». Но если принять во внимание, что уйгурское влияние в календаре, принято монголами, сравнительно долго сохранялось даже у золотоордынских ханов, то слово «хор» должно обозначать уйгурский месяц. Отсюда слово «хор» переводится как «уйгур». Затем, с потерей уйгурами своей государственности, первоначальное значение слова исчезло, и оно стало заменяться словом «монгол», которое объясняется в одной бурятской рукописи, происходящим от «мун» и «кол», из коих «мун» – верный, истинный, точный, а «гол» – центр. По-видимому, такое же объяснение можно найти и в этимологии тибетского слова «сокпа» или «сокпапо» – «собиратель», «центр». Рассказывая далее о происхождении монгольской письменности, автор Чирехену Толтен Тайлбари передает, что Чойджи Одзер, или по другому имени, данному Пакбаламой, Чойку Одзер, прибавил к алфавиту сакьякского пандиты Кунга Жалсана конечные и другие буквы, и, переводя языком монгольского народа, священные книги заложил основу новой письменности, но в послесловии перевода известного сочинения Панчаракша высказано, что, не имея возможности многого передать по-монгольски, изложил по-уйгурски. Из этого можно сделать заключение, что, собственно, монгольский язык был гораздо беднее уйгурского. Последний имел, без сомнений, уже переводную буддийскую литературу, тогда как монголы лишь получали более или менее усовершенствованную письменность. Дело переводов, получившее таким образом начало около 1310 года, по-видимому, не особенно подвигалось вперед до конца юаньской династии. Санан Сыцин и истории буддизма в Монголии упоминают только один случай. Хан Исен Тумыр
приказал сакьякскому ламе Буниябада и монгольскому переводчику Шейрапсинга перевести непереведенные раньше книги. Весь следующий период юаньской династии, отличавшийся полным падением нравственности завоевателей монголов и изгнанием их из Китая в 1368 году, затем и последующие 1,5 века самой Монголии, ничем не ознаменованные в истории развития буддийской литературы у монголов, политическая жизнь коих приходила в нескончаемых междоусобицах. Между тем, этот период духовной жизни Тибета знаменуется значительным событием. В 1357 году в Восточном Тибете, близ города Сининфу, рождается выдающийся человек Дзанхава, который на 17-м году своей жизни отправляется в Центральный Тибет и там, после продолжительного усовершенствования своих знаний в начале 15 столетия, основывает новую духовную секту, которая постепенно занимает господствующее положение в Центральном Тибете и оттуда распространяется в другие страны, в том числе и в Монголию. Первым из иноземцев, признавшим авторитет вновь нарождавшейся секты, был едва ли не сам император Минской династии Юнло, который по тибетским сказаниям послал приглашение посетить столицу Китая самому Дзанхаве. После отказа последнего император попросил прислать лучшего из его учеников. Выбранным оказался Шакья-Ешей, который родился в 1354 году, а умер в 1435 году. Первым распространителем учения новой секты у монголов считают тибетского ламу Соднамжамсо, родившегося 5 числа 1 весеннего месяца, года водяного зайца, это 1544 год. Он в 1573 году был приглашен к монгольскому Алтан-хану. Годы его жизни – это 1506 и 1583 год, который многими победами над отдельными монгольскими племенами приобрел громадное влияние. Лама и хан после взаимных совещаний и переговоров стали относиться друг к другу с большим уважением и поднесли титулы хан-ламе Далай-лама Ваджрадара, а лама-хану Джалпо Хайцангченпо. С этого времени начинается возрождение у восточных монголов буддизма, желтошапочной его секты и вместе с тем активная переводческая деятельность. Из значительных работ этого периода укажем сделанных ухохотовским пандитой Шри Тугушри, личным учеником Далай-ламы Соднамжамсо, перевод отдела Ганджура под названием «Юм» в 3 видах: полный, средний и сокращенный. Затем биографии и 100 тысяч песен знаменитого тибетского отшельника поэта Миларепы. Времени правления шахарского хана Линдан Лыгдын Богатур Тайджи, более известного под титулом Хотуктый-хана, приписывают, между прочим, перевод на монгольский язык громадного канонического сборника «Ганджур», сделанный многими переводчиками во главе с Гунга-Одзером. Из видных деятелей проповеди буддизма у восточных монголов нельзя не упомянуть Инэйджи Тойне, родившимся в 1557 году, сыне торгутского князя Мырган-Табане. В молодости Нэйджи Тойн был женат и имел сына, но от природы впечатлительный, после одного случая на охоте решил отказаться от светской жизни и бежал тайно от отца в Центральный Тибет, где получил богословское образование. Затем Нэйджи Тойн направился в восточную часть Монголии и здесь, в странствиях по разным княжествам, проводил в жизнь буддийские идеи на общедоступном монгольском языке и письменности. Умер он в глубокой старости на 97-м году от роду в лето водяной змеи, то есть в 1653 году.
В начале XVII века, как известно, выступает на историческую сцену новая сила – маньчжуры, которые то мирными переговорами, то оружием подчинили себе восточных монголов и чахаров. В своем дальнейшем движении на Китай маньчжуры уже имели союзниками монголов, с которыми стали вступать во взаимные родственные связи и в то же время стали попадать под влияние буддийского духовенства. Хотя маньчжуры после завладения китайским троном немедленно стали в религиозном отношении принимать конфуцианство, но первые императоры явно покровительствовали распространению буддизма среди монголов. Так, 100 годами позднее упомянутого первого перевода Ганчжура император Канси приказал вторично рассмотреть, исправить и вырезать текст сочинения на досках. Вслед за Канси и следующие маньчжурские императоры оказывают покровительство ламаизму и способствуют переводам на монгольский язык священных книг, а также других сочинений. В этом отношении сподвижниками императоров выдвигаются 3 перерожденца Джанжа Хутукта, а именно Агванчэдэн, Ралбидорже и Данбижа. Все 3 перерожденца родились в округе городов Лянчжоу и Синин, то есть на северо-восточной границе Нижнего Тибета, среди племени, называемого Джахор, представители которого Потанин называет ширинголами или оседлыми амдосскими монголами. Язык у них монгольский, но с изобилием чуждых элементов больше всего китайского и тангутского происхождения. Наконец, в их языке встречаются слова тюркские. На странице 567 цитированного труда Потанина покойный профессор Ивановский относительно слова «джахор» замечает, что оно может обозначать страна шареголов, а слово «рчрасок» – уйгуры. Таким образом, и он не дает правильного и точного объяснения происхождения этого слова. Между тем, выражение «джахор» встречается очень часто в тибетской исторической литературе для обозначения монголов. Но нельзя утверждать, какое значение ему придавали китайские монголы, китаи-монголы, монголы или китайские уйгуры, или просто уйгуры. Мы со своей стороны предпочитаем дать этому выражению его первоначальное значение, именно уйгуры или китайские уйгуры, так как местом первого приглашения упомянутого выше тибетского сакьякского ламы князем Гаданом были именно окрестности Лянчжоу, то есть места, расположенные близ поселений джахоров, а также шароегуров или югуров, которые, по словам Потанина, вероятно, принадлежат племени ширинголов, шареголов и обитают в ущельях Няньшани к северу от города Ганчжоу, Сучжоу. Югуры делятся на 2 группы. Одни говорят на монгольском, другие на тюркском языках. Искать в тибетском слове «хор» значение уйгуры побуждает еще сходство этого слова с китайским «хуэхор» или «хуихор». Из этого можно предположить, что тибетцы знали сначала только уйгуров и называли их «хор», но когда пришли монголы, то на них, как родственных уйгурам, перенесли название первых. Кроме того, в тибетских книгах встречается сочетание «хорсок», каковое выражение монголы переводят и пишут «ур-монгол», или по нашей транскрипции «ур-монгол». Слово «ур» в современном монгольском языке не имеет соответствующего подходящего значения, и потому, сопоставляя его с тибетским выражением, позволительно перевести «уйгур-монголы». Хотя предвидится выражение, что, во-первых, тибетцы в данном случае соединили 2 однозначных слова
для большей ясности, как делается это в однослоговых языках. И, во-вторых, монголы имеют полное слово «уйгур» для обозначения народа. Но как бы то ни было, родина Чанша-Хутукт занимает такое положение между Китаем, Монголией, восточными тибетцами, тангутами, а прежде и уйгурами, что она должна была служить ареной соприкосновения этих народов и образования племен, отразившего влияние всех 4 народностей. Если взять без исторических воспоминаний исключительно современное географическое положение северо-восточного Тибета, то оно, по нашему мнению, много способствовало приобретению этими ламами громадного влияния на дела тибетские и монгольские и на отношение этих народностей к маньчжурской династии. В самом деле, сравнительная близость к Центральному Тибету и общность языка благоприятствовали перерожденцу Агвану Чайдану отправиться туда и получить там хорошее богословское образование, а соседство с монголами и китайцами дало возможность хорошо изучить их нравы и воззрения, а также их языки. На этом закончим 8-ю часть избранных трудов Камбжап Цибикова.